Всем привет, с вами Прайм, и сегодня мы поиграем в Фантомерс с полуавтоматической снайперской винтовкой Вальтер ВА-2000, а, также известная как обычный Вальтер, простой нагибной Вальтер. Вы наверняка все видели в пабликах а, во множествах, ну, разумеется, Фантомерс, и в других играх, например, ну... Не только Фантомерс, есть еще и Варфейс, э, точно такой же Вальтер, но только там он не такой имбовый, как здесь. Э, в принципе, это просто имба. Э, надеюсь, никто не будет со мной спорить, если я скажу, что это лучшая снайперская винтовка в игре. Э, потому что лучше я просто не нашел. Никакие АВМ, никакие АВП, никакие там-то еще снайперские винтовки, просто они лесом идут, Здесь же скорострельность, 6 патронов, ваншот практически в любую мишень. точность, ну, с бедра, конечно, хромает, а так просто 100%. Вы, если попадете, то, мне кажется, убьете или оставите просто минимум хп чуваку или чувихи, в которую вы попали. Это просто божественная винтовка, поэтому я всем советую с ней поиграть, всем советую купить с ней кейс. Если вам не достался, можно просто раздавать всем не только а, в тело, но еще и по головам всегда убить. Это просто замечательно. Вот только смотрите, как она раздает. Скорострельность позволяет ей в случае не попадания добивать противника сразу же следующим выстрелом. Это суть всей полуавтоматики а урон позволяет ей практически ваншотить каждую мишень. Это просто здорово, если честно. А, это главные ее особенности. Ну, 6 патронов это не очень-то и важно. В принципе, в каждый можно перезарядить патрон, даже если один патрон был бы в снайперской винтовке, все равно можно было бы перезарядить. Здесь же точно так же выстрелили, отбежали, перезарядили опять. Вот просто так по головам раздавать можно всех убивать, сдалека в хэд стрелять. А, ну, только вот так в спину я, разве что убьют вас. А так, на дальней дистанции вы просто грозная мишень. А, потому что если в вас не попадут, то вы ошибки не простите. Если у вас еще хорошая реакция, то тем более а, вы не дадите сделать врагу выстрел. Поэтому я считаю, что Вальтер это лучшая снайперская винтовка в игре. Надеюсь, что ее фиксить не будут, потому что, в принципе, это донат, и донат фиксить это как бы не очень хорошо. Нигде вы ее не сможете найти, ни в магазине, это только покупается за кредиты на время. Ну, при условии, если вы положили деньги и купили в магазине, то вы сможете сыграть. Или же, как мне, мне просто так дали ее на 3 или на 4 дня. А может А, на неделю, да. По-моему, дали на неделю, да. И благодаря этому мне удостоился шанс поиграть с этой замечательной полуавтоматической винтовкой. Повторяюсь, она лучшая в игре. Вы только посмотрите, как с нее можно раздавать. А, советую ли я всем, да, мне кажется, советую. А, винтовка выдалась на славу, и мне кажется, она чуть ли не имба. А, потому что практически всех убивает с первого выстрела. А, за исключением некоторых случаев, я не знаю за счет чего, то есть за счет а, пробивания стены или еще чего-нибудь, а, но игра с этой винтовкой доставляет определенное удовольствие. То есть ты знаешь, что если ты а, не попадешь, то у тебя есть второй выстрел, и ты обязательно должен попасть, если ты, конечно, хорошо, а, достаточно неплохо играешь. Я к этому клоню. Но чуть-чуть надоедает с ней играть одно и то же. Ты знаешь, что ты убьешь с первого выстрела, если не убьешь с первого, то убьешь со второго. И это как-то э, наскучивает. То есть ты понимаешь, и мне кажется, даже с калашом играть интересней. Хоть калаш тоже имба, особенно если улучшенный, то это будет просто замечательно. Это оружие нельзя улучшить, поэтому оно дается каким удалось, такое и будет. И мне кажется, это... Буст а, уже тут на все прокачан, поэтому она ваншотит. Прицел достаточно удобный, никаких фазумов здесь. А, Фазум, я честно не, не знаю, есть он или нет. А, бывает, я целился и сразу попадал, бывает, я мгновенно целился и не попадал. Я не знаю, от чего это зависит. Но мне кажется, эта винтовка имеет свои особенности. И поэтому это очень специфическая снайперская винтовка. Вот видите, в голову спокойно бьет. Окраска, а разумеется, леопард. Только посмотрите, она не может не радовать глаз. А, и вот так можно раздавать. В принципе, эта позиция одна из лучших на этой карте. Правда, не помню, как эта карта называется, то ли руины какие-то, руины Египта или еще как-то. Поначалу она мне не понравилась, но как только взял класс снайпера она мне понравилась. Тут же есть различные ловушки, то есть активируете их и а, просто, допустим, определенные вещи вертятся, крутятся, убивают своих соперников. То есть, либо своих, либо соперников, смотря кто на нее попадется. Также можете вы на нее попасться и, в принципе, вы умрете. Потому что... Ой, чувак, забежал, иди сюда, плохой мальчик, иди сюда. Вот так. Двойное убийство, в спину. А, также радует эти прикольные... Ну, там кто-то ходит. Опа, вот так, в голову, в голову. Прикалывают эти ачивочки. То есть в спину, в голову, там мастер, не мастер а, и так далее. А, многие еще спрашивают, это на максимальной графике? Нет, это не на максимальной графике. А, дело в том, что вы можете поставить ее на максимальную и играть, я не знаю, чуть получше. Я даже не пробовал ее ставить, поэтому не знаю, какая графика будет. Я думаю, вам должно понравиться, хоть игра и выглядит старовато, но я думаю, ее будут совершенствовать, будут доделывать а, или в конце концов закроются. Как-то так. Так что третьего не дано. Либо вы играете, напоминает, либо... Crossfire, всеми любимую либо CS-ку, в принципе, очень круто, очень динамично. Мне она понравилась, не сразу. Конечно, пришлось немного поиграть, привыкнуть к физике. Если у вас не получится сразу играть, вы как бы не паникуйте. Это всего лишь новая игра, и вам нужно к ней адаптироваться. Уровни получают очень быстро, поэтому прокачивайтесь, получайте уровни, и в принципе, как-то так. Но мы пока что лидируем на 10 очков всего лишь. А, у нас, в принципе, вот так, точка забрали. Так, кого еще? Кого еще? У нас цель 250 убийств. В принципе, это достаточно много. То есть комнаты корректируются. Либо 150 убийств, либо 250 убийств. Но 300 пока что я не видел. Кто-то сзади накоцывает. Коц... А, это дрон летает. Но, в принципе... Он не так уж и мешает, особенно снайперу, ведь у меня такая замечательная полуавтоматика. Стоило дрону меня отвлечь, отвлечь как тут чувиха э, забралась на подсад и, в принципе, так иди сюда. Вот так в голову дали первым патроном. Месть, конечно же, мы ей отомстили, это было неплохо. Так, чувак, еще, еще в голову. Так, иди сюда. Вот так в голову. Троим в голову. Просто, мне кажется, это круто. Это достаточно неплохо. Так, давайте перебежим, перебежечки небольшие делаем и посидим где-то тут. Так, вот способность эта мне прям нравится. А, берешь, берешь, вот так, смотрите. Чпоньк туда засаживаешь, ши, сейчас смотрите. Должно... О, вот, отлично. Страйк, ярость, специалист. Это достаточно круто. А мне кажется, это одна из лучших способностей, потому что вы можете выкурить врага из любой щели просто. Польмув него этим гранатометом, который а, как бомба замедленного действия взрывается. Сначала одна граната, а оттуда вы, вылетает много их штук 10. Чем-то напоминает кассетную бомбу. Так, там вот так еще в голову. Посмотрите, мы просто всех живм. А, но, в принципе, мои товарищи не очень, не очень играют. Ой, кто-то там насаживает. У них, походу, там чувак какой-то сидит. Сейчас мы попробуем выкурить его. Он... Так, где-то там, да, наверное. Мне кажется, там. Откуда же еще здесь стрелять-то? У нас 9 хп. Жизки тут вообще никак не восстанавливаются. Тут даже нет, не знаю, аптечки какой-нибудь. Опа, ярость, ярость. Да, последним патроном. Так, больше, больше никого нет. Ну, мне кажется, я так вижу игру за кла класс снайпер на этой карте, потому что это, мне кажется, самое... Вроде же попали, а? Вы видели? Мы же вроде засадили, успели сделать выстрел. А, в, принципе, в принципе, так можно продолжать играть, играть, убивать фраги, убивать. А, и все, что можно показывать с этой снайперской винтовки, это просто идеально. Чья-то чья белобрысая голова мне мешает. А, в общем, мы победили, и всем спасибо за просмотр. Сыграли мы больше, чем в двойку, и пока-пока.